своим соседям. Это ж не, не только ж при губернаторе Жиблинском, И не только после 2014 года. А что, губернатор Шишацкий каким-то образом помогал городу Дзержинску. Который я практически, мы с ним вместе были членами партии регионов. Я везде, открыто, публично, на всех телеэфирах говорил, что это плохой губернатор. что на она такой не нужен. Который работает только на, на одну семью, который работает только там на, на одно определенное направление. Точно так же было. Но городской голова, я не, я не хотел говорить про Слецов. Но, но, но вы что от меня этого ждете? И я ему об этом говорил. Городской голова должен был занимать гораздо более активную позицию в области. Его заместители, чиновники все, должны были жить ночевать в обла администрации Донецка, теперь должны жить в Краматорске, мы об этом говорили неделю назад и лоббировать интересы своего города. Вытягивали для сюда возможности, затягивайте сюда за чиновников. Не только парашютистов, а чиновников, чтобы они ехали, смотрели и интересовались нашими проблемами. Слушайте, я понимаю вас, я понимаю вас. Сегодня люди, которые живут в войне, люди, у которых нет работы, люди, у которых нет ни за что жить, люди, у которых нет перспективы, они разумеется, сегодня с веселыми э, лицами танцевать на площади не будут. У них сегодня э, в крови совершенно другие мысли. Но мы должны все равно продолжать жить. Мы должны наводить порядок в том, что у нас есть. Даже в тех скудных бюджетах, э, в тех уменьшенных количестве рабочих мест и всего остального, в котором мы живем. Да, у нас шаг было сколько? Шесть или семь? Сейчас осталось работающих три. Ну, три с половиной. Не работает Новоцержинская, или там она работает, опять же, Новоцержинская шахта. Она работает? Работает. Но она работает влево. Она работает на часть своих возможностей, в бюджет города она практически никак не участвует. И таких проблем много. Я говорил Слепцову, не один год, и не два, и не десять. Создавая рабочие места. В городе Дзержинске самое слабое развитое малое предпринимательство. У вас что, Поселки поселке Кирово активно... Работают предприниматели. У вас что? Для этого есть э, социальная основа? Нет, у нас везде рыба. И уж тем более э, на, на артемах. Сейчас маркейска работа. Следующая э, вопрос. Хочу, да. Можно вопрос?